Ми знаходимося в одному з наших торгових центрів компанії Метрика Шенкері Україна». Ми знаходимося в магазині «Ватсенс». На сьогодні наша мережа налічує більше 400 торгових точок. Доля собственно, імпорту із європейського союзу по сравненню з 2014 роком годом виросла порядка 40%. За останні два роки ми спостерігаємо ту тенденцію, коли український споживач він дійсно надає більше переваги саме європейським виробникам. Звичайно, девальвація гривні вона внесла свої корективи обійми. продукции, кумы мы импортируем из Европейского Союза, но мы на многое компенсировать великий разно продукции. Многие производители, международные производители, такие как Procter and Gamble, Unilever, которые имели и консолидировали свои производственные мощности в Российской Федерации, они перенастроили просто с производства и систему поставок таким образом, что либо переместились производства в Польшу, либо в соседние государства, либо они открыли завод Оди і производства в Україні, але при цьому я можу сказати, що і українське виробництво починає розвиватися доволі активно. Ще два роки-три роки назад. Ми спостерігали те, що українські споживачі вони боялися купувати українську продукцію. Вони хотіли європейську продукцію, якої було мало. Вони боялися купувати українською продукцією, якою було ще менше, але з Те події, которые відбулися в 2014 2014 2013 он росли, они спонукали людей действительно изменить свои взгляды на багато чего. Процент украинского производства збільшився на майже на 20 процентов. Здесь очень важно, опять же, таки, соглашение о свободной торговле с Европейским Союзом, и в рамках этого мы запустили проект, который поддерживает отечественных фермеров. Совместно с компанией, которая производит зерно и средства защиты растений, и нашими локальными фермерами мы запустили проект. Фермова, который помогает небольшим фермерам поставлять в торговые сети, потому что до этого фермеры боялись работать с большими торговыми сетями. И сейчас мы ведем переговоры с нашими партнерами в Германии, чтобы начать экспорт овощей. Будем начинать вот с капуста, морковка и баклажан. В данном году, в 2016 году, наблюдается оживление в целом рынка и повышение интереса европейских брендов к Украине. Очень длительная переговоры уже ведутся с H&M и IKEA. Каждый год они пересматривают все-таки свое вхождение в украинский рынок. Сейчас более, скажем, оптимистичные прогнозы, потому что отслеживается тенденция к улучшению состояния покупательской способности в целом. Потребность в европейских брендах, в европейском качестве обслуживания прорастет изнутри, от самого покупателя. Это придет в ближайшие два года, потому что покупатель стал более 3 Соответственно, для того, чтобы поддерживать товарооборот, чтобы были продажи, торговые центры вместе с ритейлом будут все делать возможное для того, чтобы эти западные бренды, западное качество пришло в Украину, потому что покупатель мириться с меньшим не захочет. Просто они смогут держать конкуренцию те бренды, которые не соответствуют европейскому качеству.